подойдет. Там зараженные, я цел. Ну, открывай ворота. Попробуем через ворота. Ха, отлично. Есть. Проходи. Давай. Эти щелкуны раньше были цикадами? Нет. Это вряд ли. Зараженные прямо в лаборатории? Билл так оборонялся. Может, они тоже.
Да, вижу. Пошла. Но! Ни охраны, ничего. Ага. Вообще-то им бы пора появиться. Идем внутрь. А ты был в университете? В университете? Ага. Не в качестве студента. Почему? Я был молод, когда родилась Сара. Ой. Ты был женат? Недолго. Что случилось? Ладно, Перебор? перебор. Мы живых-то цикад увидим? Надеюсь. Давай, беги. Давай.
Может, туда? Заржавело. Нужно идти в обход. Может, перелезем?